Ну, добрий вечір, вже можна сказати. І у нас в ефірі снова ну, громадське ТБ Кременчуцьке, а, спортивний блок, якого ми завжди чекаємо а, на кінець тижня. Сьогодні ми будемо говорити не лише про футбол, сьогодні у нас інші види спорту, і це кроскантрі. У нас в гості ми запросили. Максима Манько, Кременчужанина, який брав участь у змаганнях у Дніпропетровську. Доброго дня, Максиме, yeah. я вас вітаю і Олег Мирошниченко, з яким сьогодні ми ведемо спортивний блок новин. Але футбол ми обов'язково згадаємо. Футбол у нас буде сьогодні обов'язково. Ну, А Максим, к вам крос кантри в Кременчуге. Немножко вкратце, що це таке, щоб ми как бы, розказали нашим зрителям, о чому ми будемо вести реч. Ну, крос-кантри – это велогонка по пересеченной местности. Значит, трасса включает в себя затяжные подъемы, спуски и набор всяких препятствий. Вот. То есть, ну, соответственно, велосипед оборудован соответствующим образом вот, для преодоления всяких камней. То есть это горный велосипед? Да, да? это горный велосипед, то есть это как бы одна из разновидностей маунтин-байкинга. Вот. Включает в себя элементы и даунхила, и кросса, то есть, ну, такое вот, объемное. Максим, ну у нас есть видео, насколько я знаю, да, операторы нам вот подсказывают, кросс-кантри, мы его сейчас включим, это видео, оно будет идти, а мы с вами будем общаться, чтобы люди вообще понимали, о чем мы говорим, пока видео запускают, вот такой вопрос, что было за соревнование, вот, о котором мы сегодня будем говорить, это кодеки весна 2014, в да? Насколько да, да это, это по Днепропетровскам, поселок Старые Кадаки, значит, mm -hmm. гонка проводится уже пятый Раз. Это вот здесь, да? Вот да, где? это живописное место на берегу Днепра, значит, знаменательно тем, что это руины старой казацкой крепости Кадак, которая была основана еще в 1635 году. Вот. Астану, вот этот карьер, это уже начало разрабатываться в начале нашего века и крепость постепенно это как часто они уже проходят? А ежегодные? Ежегодные, то есть, ну, считается это открытие сезона любительского кросс-кантри, то есть То есть это в, рамки, там, в рамках какого-то чемпионата, да? Проводят? Нет, это не в рамках чемпионата проводит Днепропетровская команда Байк Портал, вот, для того, чтобы ну, в начале сезона собрать гонщиков, посмотреть кто как готов к сезону вот, но ну, основными соревнованиями является эта лига ЛКУ, лига Кросс-Кантри Украины, тоже любительские соревнования, то есть проводятся среди спортсменов, которыми велосипед не является основным средством дохода, а вот, ну на любительском уровне, хотя уровень достаточно высокий. Ну то есть эти соревнования, они как бы э, вступление в сезон, да? Да, вступление в сезон, то есть это как бы к каждому любителю поехать и. Как давно кримичужане участвуют в этих соревнованиях, вы в том числе? Ну, или вы только первый Вы да, Знаете, да, я сам участв... недавно на велосипеде как бы. ну. Как недавно? Два года. Два года, да. Да. То есть, ну, в прошлом году мы тоже ездили, вот. Как бы смотрели, то есть, ну, как бы перенимать опыт, смотреть, как все это происходит, дабы э, Кременчуг тоже подтягивать. Город у нас все-таки не маленький, хотелось бы больше популяризировать. То есть раньше этот Кременчужане не участвовали, да? Э, ну, по крайней мере, я не знаю. Э, то есть у вас ездила определенная как бы команда, да, людей? На, не, у нас ездило два человека два из Кременчуга, человека. и с нами также ездил из Светловодска, наш сосед, кстати. Антон Пустовит, он победитель в самой престижной среди экспертов категории. Вот. Показал очень хорошие результаты в этом году. Скажите, какую дистанцию надо проехать? Дистанция именно этой трассы 4200. 4200. То есть она, вы видите, что много препятствий, то есть спуски, подъемы. Ну, сложная, да, трасса? Трасса достаточно сложная, интересная, то есть на каждом шагу... Это травмоопасно вообще? Ну, по большому счету, да. То есть шлем обязательно, обязательно шлем, потому что можно где-то не вправиться с управлением, сойти с дистанции. Аварии были? Ну, легкие падения, они всегда как бы, сопутствуют. А у нас в Кременчуге возможны такие соревнования? Они, может, проходят. И где? где? Где вообще или... можно их провести? А, вот, да. вот у нас потому, подобный рельеф, рельеф есть вот на Дейвской горе. Вот, активно сейчас, вот, кто знает, есть клуб Crazy Bikes, который проводит соревнования тоже. И вот мы сейчас создаем общественную организацию велосипед, которая как бы. Будет заниматься тем, что популяризировать этот вид спорта, проводить соревнования Будем приглашать также гостей из других городов вот. В принципе потенциал есть То есть это у вас уже такие задумки, это уже на следующий да. сезон или на этот сезон? На, на этот бой. сезон, вот у нас уже было открытие сезона, мы презентовали новую трассу в принципе, по выходным дням, кто желает, пожалуйста, в 14 часов выезд из рынка Приднепровский. Мы едем на Деевскую гору, там катаемся, уже есть у нас небольшой график соревнований. Ну, то есть... с собой, наверное, же велосипеда, снаряжение. Естественно, да. То Без велосипеда будет сложно. Вы еще да. не предоставляете? Нет, нет, пока не предоставляем. В Комсомольске 6 числа, мы с вами говорили перед эфиром, были тоже соревнования кросс-кантри. То что же, это было? Тоже были, честно говоря, не могу ничего сказать много о них, потому что был занят вот именно тем что был не про Петровский в это время, поэтому сложно да. что-то сказать. Максим, ну и вопрос наверное, на завершение, да, как бы будем говорить. А... Здесь как бы нет ограничений. То есть девушки также могут участвовать в этих конечно, соревнованиях, конечно, да, конечно. и могут да. тоже приезжать к вам, и вы будете вместе Пожалуйста, с вами. Пожалуйста, только там, рады будем. Да, Хорошо, да. спасибо вам большое, спасибо, что пришли к нам в эфир, Спасибо за то, что відведели крименчуське громадське телебачення. И будем чекати вас вже наступного разу після змагань в Крименчиці. Добре, спасибо.